Этот пчеловод поместил в улей мертвую, на первый взгляд, пчелу. Но это была не обычная пчела, а королева. Рабочие пчелы сразу окружили ее, будто чувствуя, что происходит нечто важное. Оказывается, улей остался без матки, и пчеловоду пришлось заказать новую. Обычно таких королев доставляют в спящем состоянии, они кажутся слабыми и почти безжизненными. Но пчелы точно знают, что делать. Они собираются вокруг нее, согревают своим телом и постепенно возвращают ее к жизни. Через несколько минут матка начинает двигаться, а потом встает и вновь становится сердцем улья.